Здравствуйте, с вами канал Бытовые технологии и я, Влад, автор канала, поклонник новаторских идей в быту. Сюжеты взяты из практики, они оригинальны и неповторимы и могут быть возобновлены только на свой страх и риск. Никакой ответственности авторы сюжетов не несут. Сегодняшнее видео будет посвящено изготовлению камина своими руками. Камин представляет из себя будет каминную топку, которая будет включена в каменный, как бы, в каменный дом. Ну, естественно, предварительно нужно проверить все возможные пути обеспечения пожарной безопасности. Дымоход должен быть надежный, в данном случае 20 сантиметров в диаметре и 2 миллиметра, по-моему, или миллиметровый. Жесткое крепление к каменным стенам. Вокруг дымохода обязательно пожарная предохраняющая прослойка термоизоляционная. Расстояние до ближайшего деревянного материала должно быть не менее 40 сантиметров. И желательно дымоход должен быть принят пожарной охраной. Не то что желательно, а обязательно. Ну, начинаем стройку. Значит, здесь армированная арматура вставлена в опалубку и дальнейшая заливка идет. Арматуру можно делать из проволоки, сетки, чего угодно. Заливка идет сантиметров 10 с лицевой стороны, по 5 сантиметров сбоку. Желательно, чтобы вертикали все были соблюдены, потому что потом будет идти облицовка плиточкой. Вот эти маяки установлены строго по вертикали. Потом их уже идет обработка, шпаклевка, штукатурка. И на штукатурку, уже выровненную по вертикали, там использовался лазерный уровень, это удобно, уже вырезалась плитка, и большие панели 60 на 60 плиточные, керамогранитные, уже крепились. Крепление происходило на клей церезит. Ну, рисунок подбирался, в общем-то, по образцу. Желательно, чтобы плиточка подходила по вашему вкусу и прочно была закреплена. В данном случае здесь она держалась на железном основании, так что плитка все-таки тяжелая, и надо, чтобы она держалась довольно прочно. Боковушки все сделаны, подогнаны, зазоры минимальные. Сверху, по сути, это дополнительный источник тепла. Закрытая топка обеспечивает длительное горение дров. Это 10-киловаттный источник резервного тепла.